Прямо время на первом канале, я Артем Дорофеев, мы начинаем. Сегодня 22 декабря 2014 год, и Владимир Путин прокомментировал положение Российской Федерации по поводу рубля упала стоимость рубля он немножко обесценился. Ну, мы умереть на 30 процентов вот смотрите мы а, раньше продавали товар который стоил 1 доллар, а получали за него 32 рубля мы продали товар и нужно uh -huh. деньги приходят в рубля 32 рубля получили а теперь товар продали на рубль а получили 45 доходы бюджета Какова официальная позиция Кремля? И выбрали для, как специально. Двух евреев и одного хохла, понимаете? Но... Скажите, пожалуйста, что вы планируете предпринять? Пантропупить как следует?